второго этажа отлив, который стоит 100 рублей, не могут поставить, уже 4 года я их прошу это сделать. У нас в результате осыпалось там 10-15 кирпичей из лифтовой шахты, они просто осыпаются, отлив просто отсутствует, даже деревья там уже растут. Сделали подъезд несколько лет назад, ну, по прошлом году мы делали подъезд. работали наши любимые гастарбайтеры. Говорят, мы делать нормально а не будем старую штукатурку, которая отваливается, сбивать. Мы так покрасим, потому что там 10 тысяч за подъезд платят. А на это как нам платят, так мы и будем работать. Звонил начальству, писал заявление. Ничего, ни ответа, ни привета. Дальше, окна. Все старые, гнилые, там какого ну, года я дом не знаю, окна не закрываются. Мы топим улицу тоже не отремонтированы. У меня есть фотографии, если надо, могу вот показать, в каком то все состоянии на сегодняшний день. Требуется ремонт фасада. Подъезд, то, что отремонтировали, я пожаловался, взяли другой краской, подкрасили, подшпаклевали, где отвалилось через месяц после ремонта, подкрасили другой краской. У нас он там разноцветный подъезд получился. Плитка отваливается. Дальше несколько уже около 10 лет жалуются жители первого этажа, что отваливается у них вот отмостка дома. Скапливается вода. Если нужно, я сейчас фотографию покажу. Там сейчас стоит ну, вода. Да, Дальше протоколе это отложите, э, отразите. Дальше и еще. Вот только что у нас в августе-сентябре делали ремонт двора. Укладывали асфальт. Как они это сделали? Сняли асфальт, засыпали крошки и 2-3 сантиметра сверху дали асфальта настоящего. А под ней... Прямо вот у меня тоже я делал фотографии, по-моему, если остались. Там лежит крошка вместо асфальта. То есть в целях экономии наши доблестные друзья из Армении делали так. Кто принимал это все? В результате сейчас лужи. Вот а я уже сейчас шел, шу... нас... лужи стали больше. Вот я только что шел, около 5 сантиметров я вот свои туфли, чтобы пройти к вам, промочил. Потому что пройти было на въезде во двор невозможно. Там сейчас стоит лужа. Есть надо, вот фотографии у, у меня Я есть. Уже да. Надо переделать. Спасибо. А что да, будет вот с этим сделать? То, что у нас балконы, и балконы осыпаются балконы, и отливы когда балконы, сделают? Давайте так. Я же на все не могу. Да. да. Балконы, давайте посмотрим, по... что с ними. Если Я языка, могу показать, если... Показать. Не, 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 не в этом смысле. Значит, у нас тоже программы есть. По Давайте посмотрим, если будет возможность. Ну, я конкретно мужчин, приезжал в обещали мне в этом году, и мы разговаривали в мае месяце. Кто обещал? Вот, конкретно. Ну, в мае может. месяце мне обещали устранить отлив сделать. А, Главный инженер обещал это, это было в прошлом году, в нет. прошлом году и во всех остальных. Будете переходить в ДЭС, будем по акту, вот. то есть мы дома будем передавать по акту, в каком состоянии. Они были при передаче в ДЭС. Хорошо? а как а, чтобы... при передаче в ДЭС, например, если мы переходим сейчас в ДЭС, мы нам э, дали вот э, бланки заявления на за заочное голосование. Если, э, ну, то, что на для перехода, ну, это не важно, или очное, или заочное, это не важно, сейчас решим, как сделаем. У меня вопрос конкретный. Можем ли мы в этот протокол внести, что мы просим произвести такие-то, такие-то, такие-то работы? При этом условия мы переходим да? Нет. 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 Хм. Как нет? мы же собрание проводим. Можем ли мы как собственники помещений Значит, работа, работа, если потребуется, и так будут делаться. Ну, это, это, надеял, типов... это, нет. это, типовые документы, поэтому туда не вносим. Ну, подождите, за деньги перед вами отчитается. Мы договорились. Отчитается ну, отчитаться компании, как мы знаем, достаточно. Давайте перед тем, как переходить, вами, перед вами управляющий отчитает. Мы попросим, чтобы они отчитали. А как можно как уточнить, когда у нас, вот они сейчас мне сказали, я сегодня спрашивал, мне сказали, что мы написали заявление или просьбу, чтобы нам фасад сделать. Через сколько лет нам сделать, когда рухнет уже стена на крышу, значит, по фасаду отдельно. Квартиры, Послушайте сантиметр. меня, по фасаду отдельно, дайте мне время разобраться. Я не готов сейчас ответить и не хочу обещать. Я могу Вы... Вы озвучили, я еще раз говорю, есть программы, будем принимать решения. Собирал. Я принимаю даже четверг, пожалуйста, приходите. Еще раз говорю для всех, мы сейчас формируем ваши вопросы, дальше посмотрим, проверим эти все фасады. Я же не выходил, я сейчас не видел, что а там. А может направить. нам тогда не к вам, а будет к нам и посмотрим. Ради Бога. Время? Давайте я в любое время, я старший подумал. Хорошо, и Телефончик оставьте, Хватит, Комсомольский проспект, дом 47. Я Бахмут Александр Иванович. Вопрос касается хранения и вывоза твердых бытовых отходов. Вопрос касается хранения и вывоза твердых бытовых отходов, которые находятся в близости около нашего подъезда. Находится нарушение существующего законодательства, постановления правительства Москвы. Неоднократное обращение. Вы нам лицом стойте, говорите нам. Вопрос касается переноса этой контейнерной площадки. В настоящее время существует возможность перенести ее на место, где она не будет никому мешать. Что мешает этому переносу? Мы обращались к господину Носкову. Вот, господин Башаров тоже у нас был, знает вопрос. Владимир Борисович знает этот вопрос. Владимир Борисович говорит, что он этот вопрос не решает. Кто это решает вопрос? Господин Носков прикладывает ответственность на э, Владимира Борисовича. И вопрос по в воздухе. Я прошу ответить. Кто должен решать этот вопрос? Простейший. Перенос контейнерной площадки в соответствии с санитарными нормами. Кто это решает? Роспотребнадзор уже акт выписал штраф дал, но все равно о том, что она не о нарушении законодательства Москвы. О том, что сейчас она стоит да, не по а перед Венем не будет нарушений. Ну, конечно, ну, нет. Вот было у нас. Дмитрий да Николаевич, Николаевич, пожалуйста, проверяли, проверяли. Ничего не делаются. А <социт> <социт> ну прямо вот с подъезда выходишь и контейнер. А кровь, Давайте сможет... мы рассмотрим, я не вижу оснований. Отказывать. Давайте передвинем и проблемы. Нет, все дело в том, что не то, что вы имеете. Нельзя нарушать законодательство. Я еще раз говорю, уже, если, он сказал, он если, сейчас, если есть возможность передвинуть, давайте передвинем. Так, конечно, здесь он что Вы читаете Вы пишете Я единственное, что хочу вам сказать. Дело в том, что может домик быть какая-то отвлекательная ситуация. Кто-то хочет. Послушайте, пожалуйста. Сейчас, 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 подождите. Я никого сейчас. Может быть, в доме не сталкивается постоянно какой-то конфликт, кто-то хочет, кто-то не хочет. Значит, я еще раз говорю, если это в рамках закона и большинство, то мы, конечно, будем... Так, я вам объясняю. Если из подъезда выходишь, и сразу вот это вот большинство... Я вас, я вас Нет, нет, нет. Вы же мне говорите, большинство. Остальные дома находятся на нормальном расстоянии. и их устраивает это положение. Они бы даже хотели, чтобы в нашем подъезде это было. А теперь вы постановлении Москвы черно, совершенно черным побед, не ближе 20 метров, а у нас ближе. Извольте исполнить. Да а я его исполню, нет проблем. Может, вы, это, сейчас, может, вы сейчас сказали другие дома. Что другие исполняете? дома? Вы другим домам не отменили? Бумажки, слёте, да. отписки. От... Да подождите. Ну, а что, что ждать? Это Здесь возможность, делать, что? мы все делаем. Ну, что вы начинаете? Потому что уже крысы побежали по дому, смыслы. а вы все ждите, ждите. Чего ждать? Я прошу, не кричите. Инфекцию ждать? Чтобы инвалиды подыхать начали. Если есть возможность, мы идем навстречу. А? Мы к вам на встречу идем. Конечно. Мы три месяца вас ждем на встречу. Вы все никак не придете. Когда передосили ее, никто никого не спрашивал, молча взяли и перетащили. А, кстати, по поводу вывода. А теперь ты здесь вот до заболотил, Площадку поставили. В четырех метрах вообще. блин. Мы тоже можем ждать. Я так понял, мы Выбрались. можем ждать ее полгода. Я, я. я, я знаю по про эту площадку. Значит, там должны нам представить проектную документацию. Без проектной документации не будет. Но она же находилась где-то. Она временно стоит. Нет, она находилась где-то. Временно. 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 У нас стоит. то, что временно, это надолго. Нет, это не надолго. Они быстро стоят. И проект будет, и будет вот уже с проектом. Давайте. А с проектом с каким? Благоустройство. Благоустройство всей это территории или... Территория вот той прилегающей к нашим границам нашим. И площадка будет стоять в соответствии с нормативом. Вот она не раз будет, раз она там стоит собой, временно. Что? Подождите, а есть, кто есть делает проблемы, проект? Вот, кем за можно за метод Потому метод ее поставить, расчитать. как удобно. А не сколько вот по проекту кому-то, но не жителям опять же. Ну подождите, я, я, я же объяснил, что будет проект, и будем мы его рассматривать есть. вместе с вами. Все. Пока проекта нету. Мы, ну, нет, мы, уже... ну, мы с вами ходим вместе. По поводу этой площадки. Ну, что, сейчас возвращаться к этому Вспомните, мы вместе с вами прошли пласт, все три 46-х доктора. Я вот все, там все. написано, но я здесь. Не вы. Владимир Викторович предупредил, что я чуть опоздал, извините. Федор Падимжан, извините, кто не знает. Поэтому давайте. Наш разговор в силе решение мы, помните, тогда прикинули, что самый лучший пункт, чтобы это было, это, к сожалению, далеко будет отметить. Он уже согласен, тому... уже он все успокоился. Да. Все, он сказал все. Дальше, да, поэтому. Гармонический вал, дом 2024 Иванова. Значит, у меня такой вопрос. У нас два дома соединяются друг с другом через арку. Там купили квартиру, и в арке поставили, я не знаю, какое сооружение, как это назвать, по архитектуре, безобразие. Вот. Значит, мы обращались в компанию в нашу обраща, обращ, наш народ обращались, обращались к архитектору, в жилищную, в жилищную комиссию. Все ушли, красиво ушли. И говорят, у них есть документы, которые разрешаются там по, по стро, вернее, сделать магазин. Это два. Магазин одежды в трехкомнатной квартире. Значит, какой одежды? А может быть, там наркотики мы будут торговать? Извините. В одну дверь войдут, как они сделали, а в другую через наш подъезд выйдут. Значит, что за безобразие? На второй этаж забрался с первого и вошел на второй этаж к соседу. Взял, что ему Все, ушел. Это у меня первый вопрос. Второй вопрос. Значит, у меня, у нас Поставили лифты. Не знаю, что за, за марка. Эти лифты через раз ходят. Я написала от нашего подъезда заявление. Когда ставили лифты, наш подъезд уничтожили, полностью уничтожили. Значит, есть вот заявление на имя директора ЖКХ, да? Э -э вот. Э -э и ответа с 26 июля э э э э э на адрес, написали, на чей адрес дать ответ, не было. Значит, что? Д Ступень. ступени половина уничтожили, перила уничтожили. А то, что мы просили сделать, э работали люди... Неквалифицированные, набранные, не знаю как, но не, рус, не русские. Значит, есть перечень, недоделок, и которые должны были доделать. Сегодня у нас октябрь, а вот ныне там. Значит, ступени не выполнены. Не выполнены. Значит, э, лифт работ, работает плохо, я вам могу сказать плохо. Значит, э, это втор второй вопрос. И третий вопрос у нас вопрос, значит, со шлагбаумом. Но это будет отдельный вопрос. Я прошу записать, потому что в наш в наш э, двор э, с трех э, сторон заезжают люди. Которые вообще не живут там Ставят, а кто жители не, Никто не может поставь, поставить машины Свои машины И еще один вопрос Во время матчей И разных мероприятий Существуют, значит э, э, Идут болельщики И детская площадка Которая, там дети играют Они не стесняются Они садятся, выпивают Делают, чего хотят Милиция, милиция в этот двор не заезжает. Значит, было требование, чтобы спиртными напитками э, магазины не торговали. Они не, Это, не, они не... Деле, ну, день. День. у меня два комплекса вопросов. Первый – управляющей компании, и второй – управец. Что касается Владимир Борисович, вас. Если вы помните, в июле месяце мы трижды пытались встретиться во дворе нашего дома с главой управы. Сергей Николаевич всегда был занят, поэтому приезжала заместитель Галина Николаевна. Я взял специально сегодня вот перечень всех тех вопросов, которые мы поднимали. Июль, август, сентябрь, октябрь ни по одному пункту ничего не сделано. Мы вам Персонально говорили, Владимир Борисович, как хорошо ремонт нашего шестого подъезда, как это безобразно все делается. Мы говорили про спортивную площадку и все остальное, про штукатурку, бетшару и так далее. Про эти провода торговых всех предприятий на первом этаже, как это все безобразно выглядит. Я прошу вас ответить, почему за все это время, потому что мы сейчас поговорим и опять все вы записали, все так и так. Ответьте, почему вообще ничего не сделали? Это вас касается. Теперь управы. Мы обратились к господину Собянину, мэру нашему. Мы обратились к префекту господину Фуйдру. И получили ответ от вас с управы, буквально неделю назад. А обратились тогда. По ряду вопросов, а именно, что строящийся внезапно, без нашего согласия и знания нами, так называемый транспортно-пересадочный узел на выходе с метро спортивной. Он не в интересах жителей. Сегодня выступая в Думе, мэр сказал, москвичи, мы с вами. Это значит и управа с нами. У меня вопрос к вам. Если это происходит на территории управы, почему не подсказываете мэру, что принятые в 2010 и в 2011 году постановления ошибочные? Они не в интересах людей к нам нагоняют сюда. Но ну, сделайте его на той стороне перед лужниками. Там масса территорий свободных. Делайте хоть стоянки, хоть пересадочные, хоть какие а угодно уже. А Почему в жиром районе надо? Почему в жилом? Улица и так не едет Второе. это. Второе. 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 Мы получили от вас простой ответ. Два пункта. В соответствии с постановлением правительства Москвы 2010 года, в соответствии с постановлением 11. Почему сделаны карманы, карманы для машин в нарушении, значит, э, как постановление главного санитарного врача Российской Федерации. Так и законы Российской Федерации э, о том, что если карманы или стоянки делаются ближе 10 метров при наличии 10 и более машин, ближе, то это уже нарушение. У нас все карманы у нашего дома 29 корпус 1 сделаны в 6-6,5 в метрах от окон дома. Убран газон зеленый и сделаны эти карманы. Для кого? Для нас мы там не паркуемся. Здесь много у нас Государственная Дума находится или правительство Москвы рядом нету государственных предприятий у нас очень много здесь э, дома там я не знаю какие то э, торговли или что Нет огромных для кого это все сделано для тех кто приезжает ставит под нашим домом машины а вечером их забирает и этот поток не скончает сейчас мы конечно обратимся сейчас к прокурору Москвы главному санитарному еще раз Собянину напишем мы будем бороться чтобы восстановили перед нашим домом санитарную зону. Убрали эти карманы. Там не 10, а там 30 с лишним машин. Не говоря, что через улица-то 10 метров октября, всего шириной была, и там опять сделали на той стороне карманы, убрали, кстати, там хлеб, булочку, выпечку, Узны, мясницкий погоди, двор, колбасы. Без это все, что было для жителей. Шаурма Шаурма. А шаурму оставили, да, конечно. Меня она перед вот. Меня никто не а почему вот возникает вопрос, что шаурму оставили? И... Нет, нет. Шаурму нет. нет. это вот я хочу ответить сейчас. И еще момент. Вот смотрите, сделали перед выходом в четверг велосипедную стоянку. Хорошее дело. Сделали, вывесили вывески для стоянка такси. Насколько мы помним, там было 75 мест должно быть. Значит, все это сделается сейчас наоборот. Почему? Потому что все бесконтрольно, абсолютно. Висит остановка 50 метров перед выходом с метро. Автомобилям запрещена, никто не обращает внимания. Южные товарищи, покажите хоть одного русского за машиной, которая бомбила да, там не сидит, сидит. стоя прямо не у выхода с метро, не говоря уже про проезжей части, часть. от пересечения с кооперативной и до пересечения с улицей Усачева, и там, и там висят знаки. Проезд запрещен, остановка да, запрещена. Уберите эти знаки, но ну, я уже писал. Не надо просто власти позориться перед нами. Если нет представителей УВД, хотя рядом УВД, гаи никогда, никогда там никого нет. И внимания никто не обращает. Теперь, мы просили избавить нас. Через наш двор идут все с метро. Кто туда идет дальше? Значит... Все идут и, простите за своеобразие такое, гадят у нас во дворе, потому что возле метро сколько месяцев уже подземные туалеты закрыты. Почему? Кто ответит? Ответьте кто-нибудь. Почему закрыты? Скажите, когда последний раз эти туалеты в их старожилках? Когда они последний раз открыты? В мае, в июне всегда работали. Последний раз вот в конце июня они работали того времени говорят, вот они начали, и они не они не начали стереть, и они закрылись. давно не было. Мне кажется, у меня информация другая. Они департамент их потерял. Мы сейчас их ищем. Нет, <говорит> а что, а что работает. Речь идет не, не о том, что ищут, а, а о том, что было специально. А я про них говорю. А как, говорю. А а не говорю. как вы их ищете, их если это было под, землей, под сказали, Они встают. Не работает ничего. Как вы правильно? Вопрос последний. Мы обратились, еще раз обратимся обязательно. Делать вот, вот эту территорию улицы 10 октября от Кто пересечения Усачева Они кооперативной пешеходной везде. зоны. Правильно. Пешеходной Правильно. зоны. И мы будем этого добиваться постоянно. Кто бы как не а <свят> Можно сказать, Какие, Баб. какие Баб. дворы? Улица Баб. Усачева, Баб. кооперативные, Давай, ватера, Оставьте шлагбаум у вас здесь, барак, жарю, не поедет. так сами, я очень Почему? Сейчас, Сейчас ездит а по через зону, осторожное движение, но по-через наш двор, в одну сторону. Нет, все-таки... Не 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 я слышу, что третий курс у них будет, все-таки... Нет, вы посмотрите, да, разные есть... Вы ответили, не переживайте, у вас я вопросов очень много. Я еще раз, раз говорю, говорю, есть вопросы, которые гораздо значения, есть вопросы... Я хочу единственное сказать, сквер, сквер все-таки мы открыли. Вы говорите, да, там палатки снесли, но сквер-то открывается. Открыли. не должен быть сквер открытый, Открыли. я считаю. Правильно? А там да не было сквера. Ну хорошо, а за сквером я заходил, когда палатки и были. Там гадили ходили, больше ничего не делали за этим палатком. А вы говорите, дайте нам палатку. Нет, нет, нет. Да не знаю, всем не угодишь. Нет. Да, слушай, давай. Вот давайте послушаем, пожалуйста. Дом находится. На, где хоспис. налоговая инспекция и хоспис то же самое я переехала туда с каперозитной улицы совсем недавно у меня две дочери я просто в ужасе это, это просто туалет Ну вот нет, нет ни одной секунды когда там не мочится простите меня когда там не пьют с этой стороны, вот, где я живу, со, ну, со стороны налоговой инспекции, стоят какие-то две пристройки. Шаурма. День и ночь пьют. День и ночь. Ну, Ребят, ну, сплошно, но... нет, не только гостайбар, <къёк> Не надо все варить на них. Все <къёк> пьют. <къёк> ребят, давай я живу, прям, просто по одежде. Пьют все. <къёк> ну, <къёк> надо <где> выпить, <къёк> <я> <къёк> ну, надо же где-то выпить, я понимаю. Надо же заслонять как-то. Я не, представляю. не я представляю, я видела, ну, какой я двор Я видела, что там такие площадки. Ну, что? Вот просто выйти невозможно. Как, ну, Вы... И просто нет, пожалуйста, а вот эти две пристройки, что это за пристройки? Этот магазин, который химическими э, товарами торгует, ну хорошо, Доми в доме Магнолия, все остальное, потом магазинчик, пристроечка непонятная, и еще деревянная пристройка. Вот там все это пристройки. Закрыли союз печи.